Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Пусть приходит радость к вам с каждым новым днем. Ровно в полночь каждый год происходят чудеса. Все становятся добрей, глядя в небеса. Под счастливою звездой все мы чудо ждем. Пусть приходит радость к вам с каждым. Красивых кукол, игрушечных цыпленков, игрушечных машин, цветочек. Что цветочек? Я люблю цветы. Мы вас очень любим. Обещаем быть послушными и учиться на отличие. Хорошо кушать. Хочу вам пожелать солнышка яркого и снежной зимы. Красивых нарядов. Еще в новом году хочу попросить братика. Я хочу сестричку. Усім гостям бажаємо. Подивіться, як ялинка іграшками сяє. Сьогодні хай дитячий сміх весь час тримає. Хай новорічні пісні співають усі дзвінко. Хай весело танцюють круг ялинки діти. Сніху в нас пістелиться, біні всі снізинки. Земля ходиться за вікном ялинки. Ми свою ялинку так прибрали красно, вонки, мов зірочки, так сіяють ясно. У Брустова світло зала, всіх ялинка клич, зустрічає наш садок, свято новорічня. З нами? З нами. З нами весь садок зустрічає. Щасливе свято, Новий рік, і ми сьогодні вам бажаємо ще краще жити, ніж торік. Щоб гриміли хлоповки, щоб підковки цокали, щоб вогні світилися, діти веселилися. Ой, пошел, ой, гриво, і пішло, нема, нема.
Мальовочку пушистую, себе спустили в дом, и платье золотистое, иголки уберем. А Лисе? А Лисе у нас на веточке наёны шалы, игрушки и фонарики ступают на полы. Молодец. Гирлянды? Гирлянды разноцветные, под Новый год мы ждём, и песенку за ветром и ёлочки споём. Что
ты видела? В лесу. Что в лесу? Морозы, тополы и березы, волки, да медведи. Вот и все мои соседи. А у нас под Новый год звери водят карапот. О, как интересно! А мы про наши карточки леса не готовили вам стихотворение. Послушайте, что творится в нашем сказочном лесу. Елка на моей стояла, елка на горе, а вовсе это елки поделились у волки. Сказала, что ночной полой, когда лечу на тихо, встречаю волка по горой, чекнета и ся тихо. А мой охватанную горду папаша облог, четверча, лоси спят и прыг на елку. Они бежат у ушки, повеска и кушки. Чеши маленькие сердце, бежат на елке и молчат. А потом и волка, я был на воде, но волк в дороге нет у страшной елки. И повел из леса всех в детский сад на елку. Он и Белочку с лисой по дороге взял с собой, потому что все хотят встретить праздник у ребят. Yeah.
попкорн была мёртвой. Тёплые вещи? Если что есть мочь, никого не мочит, даже Дедушка Мороз никому не щипит нос. Молодцы! Творить ялинка на озвище, табуричный святок вище. Готовали двіля в колу, прикрашают все навколо. Зайцы жаліло грим, а синичка голубим. Вовки далеки приніс, кольори галіс. Білки вішав для птики. Позолочені горіхи, але серце мене вниза, тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка, відкупати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас! У ялочки
хороший, верно? Да. Носит шляпу и галоши. Нет. Скоро Дед Мороз придет, верно? Да. Он подарки принесет, да. Верно? Да. Дед Мороз боится стужи, нет. Верно? Со Снегурочкой он дружит, да. Верно? Что ж, ответы даны на вопросы. Знаете все вы про Деда Мороза? А это значит, настала пора, ждет которую вся детвора. Давайте громко-прегромко позовем Дедушку Мороза. 3, 4. Дед снежной страною время быстро идет. Вместе мы со всей землею дружно скажем: здравствуй, Новый год! И будь я совсем седой, но совсем как молодой, с вами хоть сейчас я готов пуститься в пляс. Становитесь-ка, ребятки, поскорее в хоровод. Вместе в песне везде! Давайте будем читать. Давайте.
Лічка, давай. Thank you.
сегодня очень елки наклонили. И мы хотим до всех ребят веселый танец показать. Ну-ка, молодцы, Моника, сколько Yeah.
Радость к вам.